фирме такси в данный момент свободно 16 машин. 2 черных, 8 желтых и 6 зеленых. По вызову выехала одна из машин, случайно оказавшаяся ближе всего к заказчику. Найдите вероятность того, что к нему приедет желтый такси. Вспомним формулу вероятности. То есть это количество желтых машин к количеству всех машин. Тогда получим, желтых машин у нас 8 штук, значит 8 поделить на количество всего это 16. Если мы 8 разделим на 16, получится 0,5.